Удалось это только з третьей спроби – у вересні 1943 року. Начали освобождение Краматорска с очень кровопролитных и тяжелых боев на Северском Донце. Там очень много полегло наших солдат. А потом, в сентябре, 3 сентября, мы в третий раз форсировали Северский Донец и к 6 сентября уже подошли Краматорск. Мы вошли в Краматорск на танковом десанте и прорывали вот этим десантом первую лобовую атаку. А потом, когда вошли уже на территорию города, спешились и через торец переходили, уже форсировали пешком. Как вас встречали мирные жители? Здесь не так уж много было мирных жителей, но встречали, конечно, очень торжественно. Ті мешканці Краматорська, які через обставини знаходились далеко, слідкували за повідомленнями радіоінформбюро, і радості людей не було меж, коли вони почули довгоочікувану звістку про звільнення рідного міста. Я в те час був в бойових порядках. Я одразу написав бабі, бабі своєї письмо. З фронту, Она получила его, и он сейчас у меня хранится, как в музее в моей квартире. Я сейчас часто посмотрю на это письмо и читаю на обратной стороне. Дорогой бабочки, с боевых порядков за полярья! Час отдаляет эти события все дальше и дальше в минуле. Під мирним небом виросли вже три покоління нащадків визволителів. На превеликий жаль і ряди самих воїнів Великої Вітчизняної війни з кожним роком дедалі рідшають. Ми після війни часто приїжджали сюди. першій поїздці в Краматорськ приїжджала на 6 сентября, ну, так, чоловік 50. Потім, через деякий декотре 20. останні роки. Дісять прошлого п'ятиліття, п'ять чоловік. этот раз я один. Подвиг радянських бійців, що звільнили Краматорськ, вплинув на долі багатьох краматорчан. Бо саме тут ще за радянських часів зародилася ідея пройти бойовими шляхами героїв, так було засновано Краматорський експедиційний корпус. С одной стороны, была проблема с трудными подростками. С другой стороны, директор школы нашей тогда, пятой, которой я был комсоргом, он был участник войны, участник обороны на Северном Кавказе, он нас повел в походы. И там были на Северном Кавказе, когда мы делали эти восхождения, неизбежно всплыла эта история обороны Северного Кавказа. Потом мы уже знали и Малую Землю чуть позже. Это было позже. Но в 60-е годы наш народ готовился к такому вот великому изменению, мы стали впервые вспоминать серьезно День Победы. И наконец, в 1965 году, впервые праздновалось 20-летие победы очень широко, открыто, торжественно. Значит, и он был объявлен выходным днем, что сохранено до сих пор. Вот. И здесь, как раз, и родилась идея. А как бы это вот, поход трудной подростки соединить с поисковой военно-поисковой работой? И это сложилось. Сначала мы регион здесь изучили в 1965-м. В 1966 годах, связанным с партизанским движением, изучая партизанское движение подполье, здесь узнали о том, что есть воинские соединения, освободившие город, которые были наименованы. Поехали в Министерство обороны в архив, в Подольске находится под Москвой, подняли материалы, нам разрешили, потом нашли эти сами части, поехали в эти две действующие части, Новоград-Волынский, Краматорская, Белградская бригада, І в городе Тіра Краматорская Краматорська дивізія. Я был був учасником перших цих візитів. Подняли там теж були свої архіви, музеї і готовиться готуватися походу. Підлітки і дорослі пройшли багато сотень кілометрів майже до кордону Радянського Союзу. З Краматорського експедиційного корпусу вийшло багато військових, а свою дружбу вони несуть через усе життя. Сьогодні ми празднуємо... круглую дату, 70 лет освобождения города Краматорска и вообще Донбасса, начало освобождения Украины фактически. И я поздравляю всех и ветеранов, и всех, кто сегодня живет в нашем регионе с этим большим праздником. Тем более, что освобождение нашего края это был венец двух величайших событий и двух величайших побед в Великой Отечественной войне. Это был итог, как бы, Сталинградской битвы и Курской, в результате которого и начался так сказать, такой победный марш по освобождению нашей территории, который уже не останавливался ни на один день. И начинался Сон конце концов, імені з наших восточних регіонів Донбаса, Краматорська, Донецька, і тоді наша совєцька армія йшла побідним маршем до самої побіди до Берліна. Мільйони радянських бійців назавжди залишилися в братніх могилах від волзьких берегів і гір Кавказу до самого Берліну. І є десятки тисяч родин, для яких пам'ять про загиблого родича священна. И над сиею памятью не власне ни час, не обставины. Что вас привело в Краматорск? В 1943 году, 12 февраля, здесь в боях погиб мой отец, Веретенников Иван Тимофеевич, который захоронен в данный момент на Артемовском кладбище. И вот в очередной раз, мы приехали, чтобы поклониться праху отца и, естественно, побывать на празднике освобождения, освобождения 70-летия всех храмоторчан. Так что я поздравляю всех храмоторчан с таким большим праздником. А насколько хорошо вы папу помните? Отца я вообще не видел и не помню. Потому я родился спустя два месяца после того, Как його забрали на фронт? Мама написала йому, що радівся син. А 7 вересня донечани і гості нашого міста побачили на пероні Донецького залізничного вокзалу унікальну акцію Потяг перемоги, теж присвячену й річниці звільнення Донеччини від нацистів. Склад потягу, паровоз, який працює на Вугіллі, вагон теплушка, дві платформи з військовою технікою і вагон СВ для ветеранів великої вітчизняної війни. Этот паровоз работал на Львовской дороге, на Приднепровской дороге. Теперь он попал к нам на Донецкую дорогу. Руководство дороги перед нами поставило задачу этот поезд возродить, восстановить. Ну и занимались мы три месяца восстановлением этого чуда. Ну что хочу сказать. Проблемы у нас, конечно, были. Самая главная проблема – это отсутствие технической документации, отсутствие специалистов уже. Поэтому работали мы с музеем, со своим музеем Деповским. С интернетом работали, искали любой материал, который связан, любые технические характеристики, ну и восстанавливали. Восстанавливали, начиная от ходовой части колес, кончая кабина локомотива. Полностью провели ему Капитальный ремонт с косметической покраской. Очень бы хотелось, чтобы этот паровоз не стал пока музейным экспонатом, а был действующим. Ну и совершал какие-то, пускай не регулярные, но какие-то туристические поездки. Такой паровоз зараз, единственный на Донеччине. Он побудований в Угорщине, правда, уже после войны. Але якраз належить до серії, яка найбільш експлуатувалася в грізні сорокові. Незважаючи на давню модель, залізничники Донецької дороги змогли дати їй лад. Мені сложно ним управляти. Тут головна робота помічника. Правильно закачати водичку, держати, пар держати, а машиністу тільки регулювати і все. А між тим на пероні присутні могли зануритися в атмосферу сорокових років. І одяг, і речі, і якісь дрібнички все справжнє. І через оригінальні вистави відчувається якась внутрішня тривога. Адже ці події, наші діди і прадіди, бачили на власні очі після прибуття потягу перемоги. Ветераны и все присутни приймали привітання с 70-ю річницю звільнення Донбасу. Дорогие ветераны, уважаемые земляки, торжественный и волнительный сегодня день. Мы празднуем 70-ю годовщину освобождения нашего Донбасса. Здесь, на перроне Донецкого вокзала, это волнение особенно ощутимо. Этот вокзал был свидетелем многих исторических событий. Ведь именно отсюда провожали на фронт защитников Отечества. Помните, в культовом фильме в бой идут одни старики, когда Кузнечик сказал, посмотрите, как постарели наши матери. Война не только преждевременно состарила матерей, жен, невест, она унесла миллионы человеческих жизней. Мы об этом не имеем права забывать. Дорогие ветераны, дорогие земляки, примите сердечное поздравление с 70-летним юбилеем освобождения Донбасса. В период Великой Отечественной войны десятки тысяч сыновей Донбасса добровольцами ушли на фронт. Эшелоны с пополнением уходили на передовую со всех вокзалов нашей страны. Акция «Поезд Победы» позволит всем жителям и гостям Донбасса ощутить себя частью тех далеких героических дней. Уважаемые дончане, гости нашего города, разрешите мне от имени территориальной громады и жителей города Донецка сердечно поздравить наших ветеранов воинов освободителей Донбасса Донецка 70 й годовщиной со дня освобождения нашего родного города и Донбасса от немецко-фашистских захватчиков. Згодом потяг перемоги, разом с ветеранами вырушил на південь Донецкой области, до Красного Лиману, по местях боевой славы героев.